Когда у лирического героя с лирической героиней все хорошо, то это на самом деле никому не интересно. Вот. Должен быть конфликт, должен быть там, удачливый соперник, там, героиня должна быть коварной. Вот. Так что это все у нас будет. А... Я знаю, что цвет твоих ногтей меняется от холода, что цвет твоих волос меняется от времени года, что цвет твоего голоса меняется от настроения, что цвет твоей кожи меняется от прикосновения. Я знаю, что цвет твоих глаз меняется от страсти. Я только не знаю, от чего меняется ветер твоего сердца. Наказали боги прометея. За украденный огонь бессрочной пыткой. Утром выклюет орел титану печень, А на завтра она снова вырастает. Я всего-то лишь украл минуту счастья, Но других не знают боги наказаний. Так любовь мою ты в клочья разрываешь, А на завтра она снова вырастает. Некоторые стихи складываются совершенно неожиданно. Вот это стихотворение сложилось после прослушивания лекции, о экспериментах, которые проходят здесь вот на математическом факультете, когда капают каплю на поверхность воды и фотографируют с очень большой частотой, что с ней происходит, выясняется, что она от поверхности воды немножко отскакивает. Вот этот феномен. который называется «И о гидравлике». Умный физик объяснил народу и дождя, и слез земную суть. Если капля падает на воду, ей в воде, увы, не утонуть. Тоненькая воздуха прослойка помешает слиться им в одно, и отпрыгнет эта капля бойко, счастье им познать не суждено. И тому же строгому закону Подчиняется твоя любовь. Стоит только сблизиться немного, от меня отскакиваешь вновь. Съешь ты зернышко граната у меня с руки, или оно тебе не надо, или не с руки. Ты все думаешь о ком-то, или ни о чем, и почем тебе экспромты, или ни почем. Все не выбросишь записку, был любил таков, но ты взгляды слишком низко или высоко, Не умеешь против света, не смотря. Все ж люблю тебя зачем-то, несмотря. Я не крал амброзии у богов и в веселом цимбальном звоне, Не искал бессмертия, лишь любовь рисовал на твоей ладони. И не рвал я в рощах священных слов, Где тростник луналикий стонет, Не брицал кефарою, лишь любовь Пел губами твоей ладони. Но как пытка Танталова вновь и вновь Только трону тебя рукою или губами, Тотчас твоя любовь утечет сквозь песок водою. Есть еще одно стихотворение, на которое Дима Клинбок написал музыку. И сейчас я попрошу Аню Кричевскую с Димой это стихотворение исполнить. Может быть, вы обратите внимание, что я как-то поставил себе трудную задачу в этом стихотворении. Там четыре куплета и во всех одна и та же рифма, ну, то есть одни и те же две рифмы, хотя стихотворение как-то передает очень разные ощущения, миры. Ну, не знаю, как мне это получилось, вам судить.